Заворачиваем до отказа. После этого нужно будет установить рулевую дуру. Левая имеет вот такой вот щитник. Устанавливаем ложные менты. Здесь имеются квадратные вырезы под головку болта. сразу здесь имеются ну, два положения в зависимости от, от своих, своего роста каждый пользователь стандартный по, по, по своему усмотрению не удобству вот такие вот воротки для того чтобы можно было быстро производить сборку, разборку регулировку и закрепляем под воротки устанавливаем чашечку Отказа затягиваем и левая рулевая дуга установлена. Также происходит условию в дальнейшем правой. Сдавляем. Диван так, когда одеваем на ложемент, здесь есть упор. Ставим упор как раз так, чтобы эта дуга рулевая поправилась в ружьему. Устанавливаем правую. Надеваем шапочку на бок и заворачиваем вороточек. Михаил Иванович, чуть громче, пожалуйста. Чуть громче, не слышно. Оп. Затягиваем до отказа. И, как говорится, первое несложная часть сборки сборочной работы выполнена. Теперь остается установить только переключатель Значит, здесь он устанавливается тоже просто. Ага. Установка производится его вот так, чтобы желтенький фиксатор находился с левой стороны. Одеваем тут на левой рулевой дуре, есть два отверстия под него, Одеваю, вставляем направляющие прямо туда и защелкиваем. после этого окончания остановки закручиваем саморезы закрепляем положение, фиксируем. Используем для этой цели отверточку за... звездочка. Можно второй, можно первый номер. Заворачиваем до отказа, надежно фиксируя на рулевой дуге вот электропереключателя. Вот, собственно говоря, и вся весь несложный процесс для установки производства. Специальным режимом электрический кабель. Ну совсем не все.